зовется от генерала, штырь ему забрал. У царя рожа на скоку похожа, а когда он красный, он на руку опасный. Бьет царя не больше раза, но попадает не мимо глаза. Это ты, генерал, на себе проверял, сначала в сказке ходит в повязке. Наш дурак снова ум напряг, а и было там
сама. Думал, думал, ничего не надумал. Свистнул все фаналу и в гиге убрал. Увидел это генерал, сиганул, что ура! Запомнился и вернулся, как бы хуже не обернулся. Ты чего? Ты чего это не в себе? Вот и прыщик на губе. Ой, растратишь ты здоровье в политической борьбе. Спробуй, зайчий поймет, он ядреный, он проймет. И куды целебный медом, хоть по вкусу и не мед. Ты мне, папка, не крути, ты изыскивай пути. Ты придумай, как Федота до могилы довести. Вообще-то я хитра, в смысле подлости нутра. Но чего это мне сегодня не колдуется с утра? Все и колет, и болит, и в груди огнем болит. Я давно подозреваю у себя энцефалит. Ой, чего это худо мне? Слышь, как хрумкает в спине. Словом, раз такое дело, я вообще на бюллетне. Захворала, не беда, съешь лягушку из пруда. Нет надежнее медицины, чем природная среда. Колдуй, баба, колдуй, дед, трое сбоку ваших нет. Туз бубновый, гроб сосновый, прострель сам мне дай ответ. Пусть Федот проявит прыть, пусть сумеет вам добыть то, чего на белом свете вообще не может быть. Но, Федот, теперь держись, дело верное, кажись. Вот уж этого задания ты не выполнишь ни в жизнь. Зовет царь генерал, зовет царь прицал, голову молода. Опять поручение государственного значения. Но когда же кончится это мучение? А меж тем дроска, тем сказки далеко до развязки. Пришел Федот домой, жутче смерти сама. Бел как мел, лицом занемел. Сел у окна, в глазах пелена. Кинулась маня, он ноль внимания. Будешь в печали, коли смерть за плечами. Ушел Федот за морский поход. Узнал про то генерал, последний ум потерял. Бежит наш хитрец к царю во дворец. Доложить, что стрельцу конец. Уши дур, дырку для ордена просверлил толстым орденом. Хороша, плохая есть, докладай мне все как есть. Лучше горькое, но правда, чем приятное, но лесть. Докладаю, чуть заря, Федька поднял якоря. Слава богу, отвязались от него тупыря. Ну, конянка, потруды, принимайте за труды. Рви семечко в авосе, те, которые седы, а которые не седы, те расчесывай в ряды. Да полегче гребешком, у меня там не сады. Что ж чесать-то, старый черт, коли лысину печет? У тебя тут каждый волос надо ставить на учет. И на кой тебе нужна в этом возрасте жена? Ведь тебе же, как мужчине, извиняюсь, грош цена. Хоть в волосах я лишён, а жениться я дам и жён. Шам персидки тоже лысый, а имеет 40 жён. Так у шаха-то видать, есть и силушка, и стать. А тебя, сверчок ты дохлый, с под короны не видать. Ну а ты чего молчишь, да медаль ты не принесешь? Что, не видишь, как поганят государственный престиж? Нянька снёс меня в дугу, а министр не гу-гу. Ты у нас по обороне, вот и дай отпор вредным. Так ведь папе-то суды, про мужчин всегда худы. Ты в себе не сомневайся, ты жених, кошку ды. Гордый профиль, твердый шаг, со спины, так чистый шаг. Только сдвинь корону на бок, чтоб не висло на ушах. Вот, министр мне не брат, все сказал бы всяких брат. А ведь он мужик не глупый, несмотря, что он дурак. Едет царь к мане, оказывается, внимание. Сам в карете сидит, где колонны смирит. За царем свитер, напудрено, завито. За свитую сундук, и знаки, и худу. Все честь по чести, поехал царь к невесте. И случился там скандал, Марусью царю в кандалы не заковал. И тюрьмой ей грозил, но царевых не хватило сил. Маруся хитростью взяла, в голову обернулась, и такова была.
тем временем Федот проплавал без малого год. Ел халву, ел хурму и свое держал в уме. Чудес в мире, как мух в сортире, а нужного чуда не видать покуда. Тревожится Федот, время-то идет. Решил без истерики съезжать до Америки. Идет Федот средь бескрайних вод. Впереди закат, позади восход. Вдруг средь похода испортилась погода. Не было напасть, и на тебе страсти. Корабль хрясь и распался на части. Стихла гроза, открыл Федот глаза. Лежит на волне, не впредь ему вполне. Видит, остров торчит, как поплавок. Добрался до берега, думал Америка. Вынул карту, сверил как. А нет, не Америка, остров Буян. Будь он окаян, может в карте какой изъян. Сидит Федот и парит, в обстановку вникает. Сколько по прихоти царя, я не плавал за моря, не видал пошире места, откровенно говоря. Ну и остров прям тоска, сплошь из камня и песка. Да оно бы не беда, как бы здесь была еда. Окажись тут лебеда бы, так сошел и лебеда. Кто хочет еды, пусть пожалует сюда. У меня есть...